Всем привет! Меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Какой же вас ждет новый жизненный путь? Что же будет происходить в вашей жизни? Какие события, перемены? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на канал и смотрим, что происходит в вашей жизни сейчас. Какой вы человек, да? Так, вот мечтатель вы. Вы такой мечтатель, знаете, у вас как будто накопилось все. Вот в вас переплетается все. И романтизм, и есть некоторая жесткость, такая твердость мужская. Есть и такая вот жилка мужская. Вы, в принципе, умеете зарабатывать деньги, зарабатывать неплохо. Другое дело, что, возможно, из-за каких-то вот проблем, да, которые, может быть, даже не от вас зависят, не всегда вам удается. Вы такой очень светлый человек. Я не могу сказать, что у вас есть там подлость какая-то. Нет. Наоборот, вы такой, знаете, вот, я бы сказала, с чистой детской душой. Да, вот внутри. Понятно, что вы этого не показываете, но мы сейчас говорим, какой вы настоящий. Вы в этом не признаетесь, да? Я вам скажу, что даже может проигрываться, что вы до сих пор любите вот мягкие игрушки, да, вот вроде бы вы взрослый уже, но поскольку, может быть, в вашем детстве этого не было, да, вот именно эти мягкие игрушки, плюс животные, которых вы любите, да, они как-то вот вам душу греют, что ли. Вот вы можете погладить, допустим, там кота, либо собаку, да, и там, ну, чуть ли не до мурашек. Ну, настолько вам вот нравятся вот эти все зверушки, да, вот такой вы очень, ну, любитель вот животных, вот, вот что-то из детства, знаете, вас тянет. Вот тянет именно подсознательно в мир каких-то вот иллюзий, в мир воспоминаний. Вы любите и помечтать, и пофантазировать. Ну, такой вот с романтической жилкой вы, товарищ. Так. У вас в вашей жизни случились такие судьбоносные перемены, которые связаны с очень сильным либо же конфликтом, разрывом, агрессией, да. Ну, я думаю, это все-таки с чувствами связано, да. То есть это этап, когда вот вы расстались с женщиной, да, когда вы находились в очень серьезных скандалах, может быть, даже до сих пор находитесь в этих скандалах с женщиной. Причем еще может проигрываться, что эта женщина, вот она даже сейчас, она, находясь с вами на расстоянии, но не дает вам покоя. Вот как-то она постоянно может, ну пусть не постоянно, да, но периодически вот она как-то тормошит вас. Это могут быть смс-звонки, там где-то увидела. Постоянно ей что-то нужно от вас. Это может быть и под предлогом детей, под предлогом помочь чем-то, там деньги за что-то заплатить и так далее. Ну, то есть может проигрываться, что она до сих пор не дает вам покоя. И вот вы разошлись, она смотрит в вашу сторону, вот она как бы не может еще вас отпустить, вот не духовно, никак. Вроде бы все, уже горшки побили, любовь прошла, завяли помидоры, но она вот, ну, не может вас оставить в покое. Я вам скажу, еще у некоторых может проигрываться, что она даже ну, подслеживает за вами, периодически следит. И это может быть и в соцсетях, в мессенджерах, да, когда были там на сайте, либо же когда были там в Вайбере, допустим, да, в мессенджерах где-нибудь, либо же в WhatsApp там. Она такой человек, который своего не упустит. Вот абсолютно не упустит. И это, я думаю, вам причиняет очень большую боль, да, вот еще как-то вы, знаете, вот, ну не можете вы отпустить от себя прошлое. Вот я бы сказала, что вы больше живете прошлым, чем будущим. Потому что вы довольно такой человек, который быстро и легко привязывается, а к женщине тем более, да, с которой, допустим, какой-то период вы прожили,
либо же это были длительные отношения, серьезные, которые очень тяжело было разрывать. Вот вы все еще можете ностальгировать, можете вспоминать. Вот вам не дают покоя именно эти воспоминания. Вот вы бьетесь как рыба об лед и не знаете, что делать дальше, да, с этим всем. Итак, что же вас ждет дальше? Какой жизненный путь? Так. Вот знаете, у некоторых из вас может проигрываться, что вам просто жизненно необходимо сейчас побыть одному. Вот как-то, знаете, вот эта вот обида, вот та ситуация, которая произошла у вас с женщиной, она вас не отпускает. И поэтому вам даже комфортнее сейчас быть одному, обдумать все как-то, да, вот заняться теми делами, которые вам по душе. Вот чтобы вас никто не трогал. Вот вас, ваша жизненная ситуация, вот эти все вот терки, проблемы с вашей женщиной, они вас достали до такой степени, что вы просто хотите вот как будто на край света сбежать, вам никого ничего не надо. Вот дайте мне покой. Вот такое вот состояние. Дайте мне покой, оставьте меня все в покое, я устал. Я хочу как бы забыться, все, не трогайте меня. Я уединился. У некоторых из вас может также проигрываться, что периодически вы можете, ну, как бы зароманить, да, вот как бы для здоровья, как говорят, либо же как-то взбодриться с помощью этого. Но это происходит чисто на механическом уровне, без души, как бы, потому что женщины, которая, ну, на данный момент, я имею в виду, женщина, которая реально, чтобы вам запала в душу, я пока не вижу возле вас. А дальше в вашей жизни появится та, которая действительно западет вам в душу. Это станет ваша новая императрица, женщина совершенно новая, для вас незнакомая, но она именно настроена, божечки, что я делаю, боже, но она именно настроена на серьезные отношения. Вы с ней в этом будете похожи. Эта женщина довольно такая справедливая, она очень интересная внешне, она вам очень сильно понравится сразу внешне, там фигура, допустим. Вы с ней будете вот как две сильные личности в отношениях. Из-за этого могут быть у вас иногда терки, ну именно вот из-за того, что бодаются две сильные личности. Кому-то нужно уступать, а уступать тяжело, да, потому что каждый хочет главенствовать, каждый хочет быть лидером в отношениях. Ну, здесь может быть, конечно, не очень-то просто. Но тем не менее, знаете, вот в течение вот вашей жизни, и, ну, я думаю, это, скорее всего, продлится длительный этап. Может быть, у кого-то вообще по всей жизни пойдет. Вот ваши страхи и комплексы, вот они, я смотрю, вам не дают покоя. У кого-то это происходит сознательно, вы понимаете, да, что у вас есть некие страхи. У кого-то это подсознательно, но не есть 100%. Именно они касаются женщин. Это может проигрываться очень по-разному. У кого-то это страхи перед интимом, да, если, допустим, бывшая женщина вас оскорбила как-то, какую-то гадость ниже пояса сказала. Это может проигрываться после обмана, после предательства, да, когда вы будете просто уже в течение жизни, когда вы боитесь ну, заводить новые отношения. Этот страх очень сильный у вас, я скажу. И смотрите, что получается у нас. Женщина вам очень сильно понравится, да, но вам как-то вот будет очень и очень непросто с ней сходиться. Вы будете до такой степени сами себе выносить мозг из-за вот этих каких-то страхов и комплексов. Это может еще проигрываться, потому что женщина, ну как, по статусу выше вас. Может быть, она более обеспеченная. И вы сами себе будете вот мозги выносить вот этими мыслями, какие-то опасения, да, беспочвенные опасения. Но вам будет довольно непросто.
Вот эти ваши бадания, да, вот когда вы будете за пальму лидерства, будете соревноваться, так сказать, да. То есть, смотрите, поначалу у вас отношения будут довольно непростые, но все-таки любовь восторжествует. У вас будет и любовь, несмотря на то, что вы будете как-то, ну, бодаться, ругаться, стычки. Но все-таки вы найдете общий язык, да. Давайте-ка сейчас, кто же будет уступать? Смотрите, вы оба будете уступать. Вот поначалу будет как-то у вас вот немного напряжения, но я не говорю, что это глобальные там скандалы. Нет, это будет из-за чепухи, там что-то может быть бытовое, там из-за мелочей, вот, да, кто первый, кто что сделает, ну так вот, чепуха. Но тем не менее. Но вы все-таки найдете общий язык, вот как-то компромиссы, вы договоритесь, и причем вы оба будете уступать друг другу. В каких-то моментах она будет уступать, в каких-то моментах вы, да, вот она как будто будет закрывать глаза на что-то, да, а вы вот махнете рукой, да ладно, Бог с тобой, да, делай, что ты хочешь. Ну, я утрирую, конечно, ну, приблизительно так. То есть любовь между вами будет, и она никуда не девается. Смотрите, смотрите, как интересно дальше получается. Когда у вас начнутся эти отношения, может очень активно проявляться ваша бывшая, мечевая дама наша. Она может всякие пакости, гадости делать именно вот, чтобы развести вас. Она может вплоть до того, что встретиться с вашей новой женщиной, наговорить каких-то гадостей, там ходить, я не знаю, по бабкам-гадалкам, у каждого свои методы. Детей, кстати, может еще подсылать, чтобы как-то на вас влияли. И может вот заколотить вот эту ситуацию, что между вами тоже накалятся отношения. Потому что вот женщина, она как бы испугается, да? Вот она испугается напора вашей бывшей. Она будет очень агрессивно действовать. Она может вплоть до того, что устраивать скандалы. Вот это женская ревность, банальная женская ревность, зависть, да? Может быть, потому что у нее на тот момент не будет никого, да? То есть у нее личная жизнь не устроена, а у вас устроена. Ну как это так? Вот просто женская банальная ревность. Так, она будет придумывать всякие гадости, пакости. Однозначно, вот она будет думать, что бы такое натворить, чтобы вас развести. Поэтому держите ухо востро. Вот она может реально вам напакостить в отношениях. Потому что, да, у вас любовь будет, но отношения могут, ну, взять некую паузу, да, вот застопориться из-за ее каких-то уловок. Из-за каких-то гадостей. Может быть, она реально что-то такое сделает, что новая женщина даже поверит в это. Могут напрячься отношения. Так. И чем же это закончится? Должно, в принципе, должно быть все нормально. Но вот период некоторый, когда будет вот это все колотиться, да, когда она будет что-то либо говорить, либо делать, вот какие-то пакости, он все-таки будет. И смотрите, чтобы в этот период вы не потеряли свою новую женщину, потому что потом будет очень тяжело восстановить, вернуть эти отношения. Смотрите, да, будет однозначно вот как пауза, вот она сделает так, что какой-то период вы, может быть, даже прекратите общаться с этой женщиной. И она, смотрите, вот ваша бывшая, такое ощущение, что она как будто следит за вами. Вот вроде бы и сама не гам, и другому не дам, да? Вот она как будто следит, может быть, через знакомых как-то, через родственников, выспрашивает о вашей личной жизни. И она всячески будет пытаться вмешиваться в вашу личную жизнь. Поэтому как-то либо пресекайте это, либо же, ну я не знаю, у каждого из вас это свои методы будут, но нельзя позволять бывшей, да, как бы вмешиваться и разрушать будущие отношения. Поэтому смотрите, ребята, если у вас будет подобная ситуация, либо же приблизительно такая, да, на пушечный выстрел не подпускайте бывшую, ну ни под каким предлогом.
к своей новой женщине, вообще к дому, к отношениям своим. Потому что, ну, могут быть большие-большие неприятности. Вот реально можете на какой-то период разойтись с этой новой женщиной, с которой у вас любовь и счастье должны быть, в принципе. Поэтому держите ухо востро, еще раз говорю. Да, вот она может вам сделать кардинальные перемены. Вот может кардинальные перемены и в худшую сторону может сделать. Если вы не пресечете вот появление бывшей, да, вот я думаю, вы поняли, пазлы сложились, да. Смотрите, у вас, когда будут новые отношения, с бывшей вообще никаких контактов, тем более, чтобы она никуда не подходила, ни к вашему дому, никуда, ничего. Потому что у нас падает башня, может вплоть до того, что разрушить ваши новые отношения. Пауза может быть, либо пауза, либо может уничтожить вообще отношения. Вот она будет за вами как будто следить. Поэтому как-то вот уже вы знаете подход к ней. Как-то поговорите, либо же, я не знаю, культурно отшейте ее, чтобы она исчезла из вашей жизни. Потому что, ну, человек просто не даст вам устроить свою новую личную жизнь. Вот как-то так, довольно непростая ситуация будет. Держите ухо востро. Вот такой был сегодня расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем пока!